ошибка датчика детонации. Вот я его открутил. Он находится под выпускным коллектором, где стартер. Вот там. Вот тут термостат. Двигатель Chevrolet Niva. Там находится. Откручивался тяжело очень. Я его никогда, этот датчик, не менял. Датчик детонации. Купил вот новый. Очень аккуратно. На 13. Головка на 13. Вот новый датчик детонации. Такой он. Цена вопроса 350 рублей. Тольятти. Больше вариантов как бы нету. Датчик детонации. 100 раз менять его и лазить вот так, зачищать контакты, где что-то отходить. Я думаю, лучше купить новый и забыть про него. Сейчас буду ставить новый. Головка, как я говорю, на 13. Имейте в виду, все очень острых, много окончаний. Одевайте перчатки. Вот она такая скобочка. Просто подеть отверткой ее. И все, потом туда сейчас поставлю. Все, чек горел. Ошибка 0,327. Вот, через ОБД я сбросил ошибку. Показывал датчик детонации. Это ошибка 0,327. Вот, еще раз показываю. Новый датчик. Вот, я его поставил. Сейчас поездим, посмотрим. Цена вопрос 300 рублей. Менять, конечно, его геморрой. Автомобиль Chevrolet Niva. Ошибка была датчик детонации. Я его выбросил. Кто не в курсе, ОБД диагностический разъем находится вот тут. Справа под рулевой колонкой. Вот где зажигание. Вот такой у меня ОБД 2, 1.5. Другой есть версия 1.6. Не все всегда подходят. Просто у меня два автомобиля, Нива и Chevrolet Niva. Кот решил продиагностировать. Котяра. Кот. Вот он. Кот. Очень умный. Тоже автомобилист, диагност. Сейчас будет диагностировать оборудование. Так, заводим машину. Так. Будет чек гореть или не будет? Чек потух, но я его сбросил. Но вроде все нормально.